par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Добрый день, дорогие братья и сестры. Bonjour, frères et sœurs. Добрый день, дорогие друзья, которые смотрят онлайн. Bonjour, chers amis qui regardent online. Мы рады возможности, которую всегда имеем, служить. On est très heureux d'avoir cette opportunité de servir. И как мы понимаем сейчас в Квебеке, такая временная ситуация, Et comme on comprend au Québec, il y a une telle situation temporelle что только рабочая группа собирается здесь в зале для того, чтобы обеспечить онлайн-трансляцию. que seulement les personnes qui servent se réunissent ici pour que vous puissiez nous regarder online. И остальные вы пока дома. Et les autres sont à la maison. Но мы убеждены, что очень скоро времени мы будем собираться вместе здесь в Доме Божьем. Mais on est très certain que très bientôt, on va pouvoir tous se réunir ensemble dans la maison de Dieu. Поэтому мы благословляем вас в ваших домах. Alors on vous bénit dans vos maisons. Мы благословляем тех друзей, которые тоже из других мест смотрят это служение. On bénit aussi toutes les personnes qui nous regardent d'ailleurs. И мы будем призывать имя Господа. Et on va louer le nom de Dieu Для того, чтобы благословить это собрание. pour bénir cette réunion. Потому что я всегда убежден, Parce que je suis convaincue что расстояние, оно не меняет ничего. que la distance ne change rien По крайней мере, то, что касается молитвы. en ce qui concerne la prière. Потому что мы видим в Библии, что мы можем молиться за тех ситуаций, которые находятся в других местах. И молитвы, они действуют. Et on peut voir dans la Bible qu'on peut prier pour des personnes qui sont dans d'autres endroits et la prière fonctionne. Поэтому и сегодня Et pour ça, la мы même можем chose, вместе с вами соединиться в одном духе on peut s'unir tous ensemble dans le même esprit и молиться, et prier и призывать имя Господа. et appeler le nom de И Dieu. Библия говорит нам, Et la Bible dit что Бог нас слышит. que Dieu nous entend. Библия говорит нам, La Bible nous dit что Бог с готовностью нас слышит. que Dieu nous écoute avec attention. Да, так оно и есть. Oui, c'est de même. Поэтому прямо сейчас Donc maintenant, попытайся сосредоточиться там, где ты есть. essaye de te concentrer là où tu es Для того, чтобы вместе, pour qu'ensemble, в одном духе, dans un мы могли esprit, прийти, on puisse venir мы могли призывать имя Господа, appeler le nom de мы Dieu. могли благословлять друг друга, Qu'on puisse bénir les uns мы les могли autres. благословлять наши города, Qu'on puisse bénir notre мы могли ville. благословлять наши церкви On puisse bénir nos églises и на самом деле благословлять имя Господа. et bénir le nom de Dieu. Аллилуйя. Аллилуйя. Поэтому давайте прострем свои руки Alors élevons nos к mains небесам. vers les cieux, Откуда приходит наша помощь? d'où vient notre aide. И мы знаем, что наша помощь от Господа. Et on sait que notre aide vient de Dieu, От Господа Вседержителя, de Dieu Tout-Puissant, потому что Он сотворил небо и землю. parce que lui a créé la terre et les cieux. И Библия говорит мне, Et la Bible nous dit, и это тоже по отношению к тебе, et me что dit, Он не даст поколебаться ноги твоей. il va pas laisser ton pied chevaucher. Нет, Non, ты не поколеблешься. ton pied va pas chevaucher. Ты будешь спать, но Он не дремлет. Toi, tu vas dormir, mais lui, il ne dort pas. Ты будешь отдыхать, но Он не дремлет. Toi, tu vas relaxer, mais lui, il relaxe pas. Потому что Он хранитель твой. Parce que lui, il te protège. Аллилуйя. Alléluia. Давайте призовем имя Господа. Аллилуйя, On Господь va appeler le nom Иисус. de Dieu. Alléluia. Благодарим Тебя, Господь. On te glorifie, Seigneur. Благодарим Тебя, Царь царей. On te remercie. Благодарим Тебя, Бог наш, On te remercie за сегодняшнее собрание, pour cette réunion, за возможность, Боже, которую мы имеем соединиться в духе. pour l'opportunité qu'on a de s'unir en esprit. Да, Господь. Oui, Seigneur. Да, Господь. Oui, Seigneur. Во всякие времена Dans tous les temps, народ Твой оставался верным Тебе. ton peuple reste. Были fidèle à toi. империи. Il y avait des empires. Люди даже собрались в катакомбах. Les personnes se réunissaient en Но они catacombes, никогда не теряли связь с Тобою. mais ils n'ont jamais perdu la connexion avec toi. Да, Господь, потому что мы осознаем так же, как и они осознавали, Parce que nous, on réalise comme eux ils réalisent что невозможно, qu'on ne peut pas. невозможно C'est impossible просто жить не будучи зависимым от Тебя. de vivre sans avoir une dépendance avec toi. Господь Бог, Seigneur наша жизнь Notre vie
зависит от Тебя. dépend de toi. Мы это признаем. Nous, on le Мы reconnaît. это осознаем. Nous, on le И поэтому в reconnaît. этот день Alors, мы ce также jour-là, приходим. on И vient мы говорим: дорогой Бог, et on dit, cher Dieu, дорогой Отец, cher Père, мы как дети, мы здесь. nous, comme enfants, on est ici. Мы как дети, мы открыли свои сердца. Nous, comme enfants, on ouvre notre cœur. Мы открыли свои сердца пред Тобой. On ouvre notre cœur devant toi Для того, чтобы мы могли общаться беспрепятственно с Тобою. pour qu'on puisse communiquer avec toi. Мы готовили на свои сердца. On a préparé nos cœurs. Мы просим, чтобы Дух Святой помог нам готовить свои сердца. On demande au Saint-Esprit de préparer nos cœurs Для того, чтобы беспрепятственно pour, peu importe la situation, общаться с Тобою. qu'on puisse communiquer avec toi. Потому что нету препятствий. Parce qu'il n'y a pas de Библия говорит situation. нам, что мы оправданы. La Bible dit qu'on est justifié. Мы уже On est оправданы. déjà justifié. Поэтому нету препятствий. Donc il n'y a pas de situation. Мы праведники On est juste через Иисуса Христа. à travers Jésus-Christ. Мы являемся письмом Бога для этой On земли. se trouve une lettre au peuple de ce Мы monde. являемся письмом Бога для этого мира. On est une lettre pour ce monde. Мы являемся надеждой для этого мира. On est l'espoir pour ce monde. Потому что творение с надеждой ожидает наших действий. Parce que la création attend avec espoir nos actions. Поэтому они ожидают, что мы, как дети Божьи, как сыны, придем и принесем им избавление. Parce qu'ils attendent comme création de Dieu qu'on leur amène. Благодарим Тебя, Господь Бог, On te bénit, Seigneur. что мы, Que nous, как праведники, comme juste, имеем свободный доступ к престолу благодати. on a liberté de venir à Jésus. И когда мы приходим к престолу благодати, Et qu'on vient au trône, мы, Господь De Божий, bénédiction. открываем сердца, открываем уста, но также открываем свои уши, чтобы слышать, что Дух будет говорить к нам. on ouvre nos cœurs et nos oreilles pour attendre ce que le Saint-Esprit nous dit. Благодарим Тебя. On te remercie. О, Дух Святой, Ô Saint-Esprit, говори к нам, parle-nous. говори к каждому из нас. Parle à chacun d'entre nous. Дух Святой, Saint-Esprit, укрепляй откровение о Боге, который внутри нас есть. fortifie les révélations qu'on a de Dieu. Укрепляй в нас откровение о сыновстве. Fortifie les révélations sur Jésus. Укрепляй в нас, созидай в нас откровение об усыновлении. Fortifie la révélation de l'adoption. Да, Господь, Oui, Seigneur. укрепляй в нас откровение о владычестве. La révélation. Потому что Ты говорил, что человек, он должен доминировать, он должен владычествовать. Parce que tu dis que l'humain doit dominer, qu'il doit prendre pouvoir. Мы благодарим Тебя, On te remercie, что как Seigneur, верующие que comme croyants, мы имеем силу, on a la puissance, мы имеем силу. on a la force. И эта сила от Бога. Et cette force est de Dieu. Эта сила внутри нас. Et cette force est en l'intérieur de Эта nous. сила в наших устах. Et cette force est dans Когда notre мы parole, провозглашаем. quand on déclare. Поэтому прямо сейчас мы Comme en ce moment, провозглашаем on déclare в это время, à ce в moment, котором мы живем, dans ce temps qu'on мы habite, провозглашаем on déclare господство Иисуса Христа. la royauté de Jésus-Christ. Не люди господствуют, но Иисус, Ты C'est царствуешь. pas les gens qui gouvernent, c'est Jésus-Christ qui gouverne. Мы утверждаем, что все цари земные, они ничто. On proclame Господь небеса сотворил. que tous les rois sur la terre sont réels. C'est Jésus-Christ qui a créé les Все cieux. цари земные, они ничто. Tous les rois sur la terre sont réels Потому что Бог имеет последнее слово. parce que c'est Dieu qui a la dernière parole. И всякие заговоры, которые куются против Бога, Бог, Он уничтожит все это. Он разберется со всем этим. Et tout ce qui est fait contre Dieu va être détruit Потому что Бог parce que Dieu, всезнающий. il sait tout. Он везде сущий. Il est partout. Даже в тайных комнатах, где решаются определенные вопросы, Бог и там все видит. Même dans les chambres secrètes, Dieu voit tout. Il est là-bas. И нету ничего сокрыто от Его глаз. Il n'y a rien de caché à ses yeux. Все, что наговаривается против Tout ce que c'est народа Твоего, contre son peuple, против церквей, contre l'Église,
против нашего Господа. Господь, ты все это видишь. Dieu, tu vois tout. Твое медление это просто потому, что ты желаешь, чтобы люди пришли к покаянию. Tu attends que les gens viennent à toi. Donc tu agis plus lentement. Но ты Бог, Mais tu es Dieu который за одно мгновение может все изменить. qui avec juste un claquement de Но doigts ты peut tout всегда changer. даешь время на покаяние. Mais tu donnes autant Ты всегда даешь время на покаяние. Поэтому мы не считаем это медлением, но это наоборот шанс, который Бог дает человечеству прямо сейчас покаяться. Tu donnes cette opportunité à nous de venir à toi et nous repentir. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Благодарим тебя. On te remercie. Мы провозглашаем, On déclare. On déclare что все орудия que tous les armes направлено против нас, contre nous, против людей, contre les gens, против церквей. contre les églises, Все, что направлено, мы прямо сейчас разрушаем во имя Иисуса Христа. détruit au nom de Jésus. Мы говорим, On dit что никакая болезнь, aucune maladie, никакая немощь aucun problème не сможет остановить движение Духа Божьего. ne pourra pas arrêter le mouvement de l'Esprit de Dieu. Наоборот, Au мы contraire, укрепляемся в Духе. on se fortifie dans l'Esprit. Мы укрепляемся в Духе. On se fortifie dans И l'Esprit. мы говорим, что даже эта ситуация Et on dit même во всем situation мире, dans tout le monde, который происходит, Господь, мы провозглашаем, что оно разрушается во имя Иисуса Христа. on déclare que cette situation va être brisée au nom de Jésus-Christ. Мы, Господь, провозглашаем, Господь, мы видим, Господь, ты смешиваешь языков тех людей, из-за которых ситуация есть, Господь. Они перестанут понимать друг друга, и их союз разрушится во имя Иисуса. Они перестанут понимать друг друга. Ils vont arrêter de se comprendre. Они перестанут говорить на одном языке. Ils vont arrêter de parler dans la même langue. Ты смешаешь их языки. Tu vas mélanger leur langue. Ты смешаешь их языки. Tu vas mélanger leur langue. Ты смешаешь их языки. Tu vas mélanger leur langue. И между ними Et entre eux, будет недопонимание. ils ne vont pas se comprendre. Ils Недопонимание. ne se comprennent Между pas. этими гигантами, Entre ces géants, земными гигантами, между этими странами, между этими людьми, entre ces personnes, Господь, придет недопонимание. il va y avoir la incompréhension. Недопонимание. Compréhension. И это недопонимание будет только расти и расти. Et l'incompréhension va augmenter et augmenter. Оно будет расти и расти. Il va croître, Оно будет croître, расти и расти, Господь. croître. Во имя Au Иисуса nom de Христа. Jésus-Christ. Потому что у нас есть пример. Parce qu'on a l'exemple. Когда люди возобновили себя, что они боги, Quand les gens se sont dit que les autres sont Dieu, они захотели построить такую башню небес. ils ont décidé de construire une tour. Сначала их предприятие получалось. Au début, tout fonctionnait. Но Господь, Mais ты обратил внимание на них. tu as mis ton attention И sur ты eux. сказал, это предприятие не состоится. Et tu as dit, cela ne va pas continuer. Ты сказал, это не состоится. Cette entreprise ne va pas rester debout. Оно будет разрушено. Ça va être détruit. И Господь, ты просто дал им не понимать друг друга. Et tu leur as donné la incompréhension entre eux. Мы молимся, Господь, Et on prie, чтобы Seigneur, договоренности, которые они имели между собой, они нарушались ими самими же. pour que les contrats qu'ils font entre eux, ils ne les respectent pas. Во имя Иисуса Au nom de Христа. Jésus-Christ. Пусть смута происходит в стане врагов. Да, Господь. Oui, Seigneur. Мы говорим, пусть смута происходит в стане врагов. Во имя Au Иисуса. nom de Jésus. О, Господь, спасибо Тебе. Merci, Seigneur. Разрушь этот совет. Détruis cette alliance. Разрушь этот совет, Господь. Détruis cette alliance, Seigneur. Разрушь этот совет, Господи. Détruis cette alliance. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus. И мы провозглашаем, Et on déclare что по всему миру que dans tout le monde, люди просто выходят из страха. les gens vont sortir de la peur. Мы разрушаем страх. On détruit la Во peur. имя Au Иисуса nom de Христа. Jésus-Christ.
Мы идем против всякого рода страха. On va contre toute Мы идем против этого страха, который искусственно создан, чтобы заковать людей. On va contre ces peurs qui a été construite. Мы говорим мир Божий. On dit Мы paix de говорим Dieu. мир. Paix de Dieu. Мы изгоняем страх в народах, в людях. On sent la Мы peur. des gens. изгоняем страх в народах, в людях. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Благодарим Тебя, On te remercie что в это время que dans ce temps, Евангелие благовествуется. l'évangile, В это время dans ce temps, чудеса происходят. les miracles se produisent. В это время Dans ce temps, исцеление происходит. les guérisons se produisent. В это время, Dans Господь, ce temps, Seigneur, Слово Твое ta parole, поднимается. Народы к Богу возвращаются. les peuples retournent. Народы понимают, что Бог единственный выход. Les peuples comprennent que Dieu, tu es la И seule мы solution. видим, как Бог вмешивается. Et on voit comment tu t'involucres. Спасибо Тебе, Merci, Seigneur. Господь, за все земные инструменты, которые Ты будешь использовать. Merci pour l'instrument humain que tu Мы as utilisé. благодарим за все земные инструменты, Господь, которые Ты будешь использовать, чтобы на самом деле разрушить этот совет. Merci, Seigneur, pour tous les instruments que tu vas utiliser pour détruire cette alliance. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благодарим Тебя. On te remercie. Господь, мы благословляем и укрепляем церковь по всему миру. On prie pour les églises dans tout le monde. Мы молимся, Господь, On te prie, Seigneur. и мы говорим, Et on dit, церковь крепись, Église, fortifie-toi. церковь крепись. Église, Мы fortifie-toi. говорим, церковь по всему миру крепись. Église, partout dans le monde, fortifie-toi. И если есть те, которые ослабели коленами Божьими, пусть они получат укрепление. Ceux qui sont affaiblis, qui reçoivent, Те, которые в страхе, пусть они получат мир Божий, как Христос говорит, мир мой даю вам, пусть мир Божий приходит к ним. donne la paix à tous ceux qui ont peur. Que la paix de Dieu soit avec eux. Пусть Господь Божий, Puisse те, Dieu, которые ослабели, встанут, ceux qui sont affaiblis puissent se mettre debout. и они поднимают голоса к Тебе. Ils puissent monter leur voix. Они поднимают голоса к Тебе. Ils puissent monter leur voix vers toi. Мы молимся, Господь, чтобы чудеса и знамения сопровождали. Они были частью служения церкви. On prie, Seigneur, que les miracles accompagnent et soient une partie de Мы l'église. молимся, Господь, чтобы церкви, они не оставались в зданиях, чтобы они проповедовали Евангелие всеми доступными путями. On prie que l'église ne reste pas juste dans le bâtiment, mais qu'elle puisse prêcher dans tous les endroits. Чтобы Евангелие наполнило всю эту землю. Et l'évangile remplisse toute cette terre. Господь, мы благодарим Тебя. On te remercie, Мы Seigneur. благословим наши города. On bénit nos Мы благословим власть, On bénit notre gouvernement чтобы они подчинялись воле Божьей. pour qu'il puisse écouter ta Чтобы они volonté. подчинялись воле Божьей. Pour qu'il puisse Чтобы они écouter ta volonté. просто они подчинялись воле Божьей. Pour qu'il puisse écouter ta volonté. По-хорошему или по-плохому, чтобы они подчинялись воле Твоей, Господь. Dans le bon, dans le mauvais, qu'il puisse être sous ta volonté. Чтобы всякое колено, Que tout genou, всякое колено преклонилось перед волей Твоей. que tout genou fléchisse son genou devant toi. О, Господь, мы благодарим Тебя. Merci, Seigneur. Мы благословим наши земли. On bénit notre Мы terre. благословляем, Господь Божий, Канаду, мы благословляем все страны мира. On bénit le Canada et tous les И pays. мы dans le говорим, monde. страх Et on уходит. dit, la peur Страх s'en va. уходит. La peur s'en Страх va. уходит. La peur s'en va. Страх уходит. La peur s'en va. Исцеление Божье. Et la guérison Мир de Dieu. Божий. La paix de Dieu. Благодать Божья. La bénédiction Радость Божья. La joie de Dieu. Свобода Божья La приходит к liberté de людям. Dieu vient à son peuple. Благодарим Тебя, On te Господь. remercie, Seigneur. Благодарим Тебя, On te Господь. remercie, Seigneur. О, мы славим Тебя. On te glorifie. Мы провозглашаем победу в наших домах. On déclare la victoire dans nos familles, В каждой сфере. dans chaque sphère. Мы провозглашаем божественное здоровье в наших домах. On déclare la И guérison мы прямо сейчас высвобождаем исцеление et on déclare в направлении наших братьев и la сестер, guérison de в nos направлении frères. людей, которые сейчас нуждаются в исцелении. Мы говорим, будь исцелен, Sois guéri, будь исцелен. sois guéri. Прими свое исцеление, Reçois ta guérison. прими божественное здоровье, Reçois la прими guérison. здоровье. Reçois la Во guérison. имя Иисуса Au nom de Христа. Jésus-Christ. Укрепление да приходит, Fortifie. восполнение нужд и даже больше процветание да приходит в наши дома. Que
que la floraison arrive Pus dans notre prați vie. vitanie Boże. Puisse la Nie floraison. prosto nuži wspomnieć, no my провозглашаем процветание Божье Pas juste les besoins soient répondus, mais on déclare наших la домах, floraison dans nos в maisons, наших церквях. dans nos églises. Господь, Ты обеспечитель. Seigneur, tu réponds tous nos Пусть сверхъестественное обеспечение приходит для Твоих церквей, для наших домов, для Твоего народа. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Веди нас сегодня. Guide-nous. Благослови, Господь, Твое Слово сегодня. Bénis ta parole aujourd'hui. Благослови Твое Слово сегодня. Bénis ta parole Чтобы, aujourd'hui. Боже, нам быть в духе, Pour qu'on puisse en être dans l'esprit. чтобы Слово было от Тебя помазано Тобою. Puisque ta parole Слово, soit которое трансформирует нас. la parole qui Слово, nous которое transforme. влияет на нас. La parole qui Слово, nous которое forge. будет нас. La parole qui nous réveille. Благодарим Тебя. On te remercie. Спасибо Тебе. Merci, Seigneur. Во имя Иисуса Au nom de Христа. Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Драгоценные, дорогие друзья, Шаг Иисус все еще на троне. Jésus est sur le trône. Так оно и есть. Иисус на троне. Jésus est sur le Знаете, trône. многие спрашивают, почему Иисус на троне? Il y a plusieurs qui se Что оно demandent означает? pourquoi Jésus est sur le Оно trône. означает то, что оно означает. Ça signifie qu'est-ce que ça signifie. Иисус на троне. Jésus est sur le trône. И так как Иисус все еще на троне, Et comme Jésus est encore sur le trône, значит, все будет хорошо. ça veut dire que tout va être Вот bien. что это означает. C'est ça que ça veut dire. Поэтому, когда я провозглашаю, что Иисус на троне, Donc quand je déclare Jésus est sur le другими trône, словами я говорю, дорогие, не беспокойтесь. Иисус Христос сидит одесную Отца, и Он все держит и контролирует. je veux dire que Jésus est sur le trône, il tient tout dans ses mains, il contrôle tout. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à И, Dieu. драгоценные братья и сестры, хочу просто напомнить нам всем, Je vais nous те, rappeler которые смотрят онлайн, что у нас будет хлебопреломление. qu'on va avoir la 5-5. Поэтому, пожалуйста, Alors, вы можете приготовить заранее хлеб, виноградный сок. И если вы не были в курсе, приготовьте хлеб и просто воду. Верой будем делать. vous pouvez préparer la communion d'avance. Donc, si vous n'avez pas de jus, vous pouvez prendre de l'eau. C'est avec la foi. qu'on va prendre. Приготовьте. И сейчас у нас будет прославление. А затем у нас будет участие в хлебопреломлении. On va avoir la louange et après, on va pouvoir prendre la communion ensemble. Пусть Бог нас Que благословит. Dieu vous Аллилуйя. bénisse. Alléluia.
Slava Bogu. Gloire à Dieu. Драгоценные, и сейчас это у нас время для хлебопреломления. Cher, maintenant c'est le temps pour la communion. Знаете, в послании к евреям, Vous savez, dans Hébreu, 9 главе, dans le chapitre 9, написано, c'est я écrit читаю, с 11 стиха. du verset 11. Написано здесь. Но Христос, первосвященник будущих благ, Mais le, пришедший с большей и совершенней скинию, нерукотворенную, то есть не такого устроения. mais le Christ est venu comme grand prêtre pour nous accorder les biens qui sont déjà là. Il est passé par une tente plus grande et plus parfaite. Celle-ci n'a pas été faite par des mains humaines, c'est-à-dire qu'elle n'appartient pas à notre monde créé. И не с кровью козлов и тельцов, Et c'est pas avec les sangs des agneaux et des brebis, но со своей кровью однажды вошел во святилище. mais il a offert son sang à lui. Il est rentré dans le sein. И приобрел вечное искупление. Donc le verset 12, le Christ est entré une fois pour toutes dans les lieux saints auprès de Dieu. Il n'a pas offert le sang des boucs et des jeunes taureaux, mais il a offert son sang à lui. Il nous a libérés pour toujours. Amen. Amen. Христос Christ, пролил свою кровь. il a versé son sang. И Библия говорит, Et la Bible nous dit, что в отличие от ветхозаветного служения, когда священник приходил не со своей кровью, но он брал кровь животных, à la différence de l'Ancien Testament, quand les prêtres ils venaient avec le sang des animaux, Иисус пришел со своей кровью. Jésus est venu avec son propre sang. И его кровь имеет такое свойство, Et son sang a une telle propriété что она отличалась кардинально от крови животных. Простите, такое сравнение, которое было в прошлом. qu'elle était très très différente du sang des animaux qui était de Потому что кровь тельцов, овнов и так далее, эта кровь, она просто покрывала грех. Parce que le sang des boucs et des jeunes taureaux faisait juste couvrir le péché. Но кровь Христа, Mais le sang de Jésus, она полностью стерла все грехи. mais le sang de Jésus a effacé tous les péchés. И кровь животных Et le sang des animaux покрывала грех на год до следующего захода священника. couvrait le péché pour 1 an, jusqu'à ce que le prêtre revienne l'année prochaine. Но кровь Иисуса, Mais le sang de это было Jésus, однажды, c'est juste une fois. одинажды. Juste une fois. Это было, и эта кровь, она была в достаточном количестве, чтобы оплатить за всех. Et ce sang était suffisant pour payer pour tout le monde. Это кровь Иисуса. Et ça, c'est le sang de Jésus. Это кровь Иисуса. C'est le sang de Jésus. Это кровь Иисуса. C'est le sang de Jésus. Дорогие, Cher, дорогие, cher. поэтому, когда мы приступаем Pour ça, quand on vient к участию, et on к participe вечерю, à la communion, нам нужно осознавать, nous devons réaliser что мы приступаем к чему-то очень важному. qu'on prend quelque chose de très important. Но все, что мы делаем, Mais tout ce qu'on fait, это верою, c'est avec la foi. это по вере. C'est par la foi. И Библия также говорит нам, Et la Bible nous dit, тоже послание к евреям, aussi en hébreu, что из-за того, что Иисус пролил свою кровь, car Jésus a versé son sang, мы теперь имеем дерзновение, nous avons maintenant l'assurance, l'assurance чтобы входить во святилище. pour entrer dans le Saint des Saints. Вот, это благодаря крови Христа. Et ça, c'est grâce au sang de Jésus. Поэтому нету больше любви. Это значит, это такой знак любви Отца к нам, что Он нам дал эту заповедь. Il n'y a pas un plus grand amour que celui que notre Père nous a donné. Что C'est cette если alliance. вдруг мы забываемся, Et même parfois, si on oublie, чтобы мы вспоминали. c'est pour qu'on se rappelle. Кровь не проливается каждый раз, нет. Le sang ne se verse pas à chaque fois. Нет. Non. Однажды и все.
C'est une fois et c'est tout. No мы вспоминаем. Mais nous, on se rappelle. Оно обновляется в нас. Elle se renouvelle à l'intérieur. Это откровение о Его теле и о Его крови в нас снова обновляется. Cette révélation de son sang et de son И мы corps снова se renouvelle. понимаем, Et nous, on comprend. что бы ни произошло со мною, Peu importe que ça passe avec nous, оказывается, что я имею свободный доступ. j'ai un accès Я libre. могу вернуться к моему Отцу. Je peux revenir au Я Père. могу вернуться к моему Богу. Je peux revenir à mon Что бы ни Dieu. произошло вчера со мною, Peu importe ce qui s'est я passé hier знаю, avec что moi. Христос уже заплатил цену. Je sais que Christ a payé le prix. Поэтому участие в этом Pour ça, la participation, укрепляет ça fortifie твою, брат, ta и мою et веру. ma foi. Дорогой брат, дорогая сестра, Chers дорогой друг, frères et sœurs et amis, это очень важно. c'est très important. Поэтому я призываю тебя, Pour ça, je vous там, appelle, где ты есть, peu importe où tu чтобы es, ты себя не ломала. que tu ne te... Как иногда раньше люди говорили, Avant, les gens disaient, но у меня еще есть какой-то грех, j'ai encore un péché, у меня еще какая-то ситуация, j'ai encore une situation которую я еще не победил. que j'ai pas réussi à vaincre. Как же я могу участвовать? Comment je peux participer? Но как раз наоборот. Mais au Тебе contraire, как раз нужна сила, tu as besoin de la force, нужно это откровение. tu as besoin de cette Когда ты révélation. примешь, когда Спасибо, у тебя Александр. сила, которая в тебе есть, она уже проявится, чтобы ты мог победить. La force que tu vas va venir et tu vas pouvoir vaincre. Не нужно ждать, Tu n'as pas besoin d'attendre. пока ты победишь, чтобы участвовать. Tu n'as pas besoin d'attendre quand tu vas vaincre. Потому что таким pour образом participer. Parce que cette ты façon, уповаешь на свои силы. c'est là que tu te glorifies avec. Ты говоришь, Господь, сейчас у меня сил нет, Tu dis, Seigneur, maintenant j'ai pas de я force, соберусь с силой, mais je vais prendre toutes mes forces, я смогу победить, je vais pouvoir vaincre а потом я приду. et après je vais venir. Нет, Mais non, нет, non, нет. non. Иисус уже заплатил. Jésus a déjà Просто payé тебе и мне. pour toi et Нам moi. нужно понимать, On doit juste что когда comprendre мы участвуем, quand on participe через Его кровь есть исцеление. à travers son sang, Через Его il y a la жертву guérison. есть победу. Иисус осудил грех воплоти ко кресту. À cause de son sacrifice, on a la victoire. Il Поэтому, a déjà когда ты payé. и я мы участвуем, Et pour ça, quand nous on participe, откровение о Его теле, la révélation de son corps, откровение о Его победе, la révélation de sa victoire откровение La оживляется révélation в нас. vient vivre en nous. И мы понимаем, Et on comprend что это такое. que qu'est-ce que c'est ça? Боже, что такое? Dieu, Поэтому я призываю тебя. pour ça je t'appelle. Не жди, пока ты победишь. Участвуй, чтобы побеждать. Participe pour vaincre. Участвуй, чтобы побеждать. Participe pour vaincre. У нас есть победа Nous on a la victoire через кровь à travers le и через sang тело Христа. et la chair. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Слава Богу. Gloire à Dieu. Итак, Библия говорит нам, La Bible nous dit, что в тот день la sept journée, Христос, le Christ, Он взял il a pris хлеб le pain и преломил. et il l'a brisé. Это тело Et говорил о Его теле. il parlait de son corps. Этот хлеб говорит о Его теле. Ce pain, il parle de son corps. Но не просто о Его теле. Mais pas juste de son corps, О Его теле ломимое за нас. mais ce corps qui a été brisé pour nous. То есть о Его теле, которое пострадало за нас. Ce corps qui a souffert pour nous. И скажи еще больше. Et encore, О Его теле, которое пострадало вместо нас. ce corps qui a souffert à la place de nous. И также чашу Он взял. Et il a pris ses souffles, Он говорил, il a dit, то, что я совершил, tout ce que j'ai réalisé, то, что я совершил, ce que j'ai réalisé, простите, с этими мерками, все то, что я совершил, tout ce que j'ai réalisé, мое тело ломимое, ma chair qui s'est brisée, мое тело пострадало, ma chair a souffert, моя кровь пролилась. mon sang a coulé. Но вам для того, чтобы получить это для вас, Mais
recevoir cela, Я должен с вами заключить новое соглашение. je dois faire une nouvelle alliance. И благодаря этому соглашению Et grâce à ce accord, вы будете иметь право vous allez avoir le droit на все, что я совершил. de tout ce que j'ai réalisé. Поэтому его виноградный сок, который у нас есть, это прообраз крови. Alors le jus qu'on a des raisins, c'est juste un symbole. И оно напоминает нам, Et il nous rappelle что мы теперь que maintenant, в новых условиях и лучших условиях с Богом. on est dans des meilleures conditions avec Dieu. Amen. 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 Итак, Donc, там, где вы есть, peu importe où vous trouvez, возьмите, пожалуйста, prenez хлеб le pain и мы будем молиться. et on va prier. Господь, мы благодарим Тебя Seigneur, on te remercie. за виноградный сок Merci pour le jus de raisin и за хлеб. et merci pour le pain. Это образы, C'est un symbole, но мы верой участвуем. mais c'est avec foi qu'on participe. Мы верим в Твоем воскресении из мертвых. On croit que tu as ressuscité des morts. Мы верим, что с этим воскресением, Господь Божий, мы воскресли вместе с Тобой. On croit qu'avec cette résurrection, on a ressuscité avec toi. И мы воскресли для победы, On a ressuscité pour для la gloire, здоровья, для жизни, для процветания, для мира, для радости. pour la guérison, pour la paix, pour la floraison et pour Поэтому, la joie. Господи, Et pour cela, Seigneur, благослови нас. Помоги нам, aide-nous чтобы, участвуя que cette в participation этой заповеди, dans ce commandement, откровение de cette révélation, о Твоем теле и о Твоей крови стало еще живым для нас сегодня. soit vivant pour nous И мы могли пользоваться всеми благами, которые в них включены. et qu'on puisse utiliser toutes les bénédictions qui sont incluses Во имя au Иисуса nom de Христа. Jésus-Christ. Amen. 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 Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Господь, мы благодарим Тебя Seigneur, on te remercie за Твое тело pour ta chair и за Твою кровь. et pour ton sang. Господь, мы принимаем верою. Seigneur, on le prend avec foi. Мы принимаем верою. On le prend avec И мы foi. хотим сказать спасибо Тебе, Et on Иисус, va te dire merci, Seigneur. что Ты добровольно пошел на крест, оплатив за нас. Et tu es allé à la И Ты croix приобрел для нас et que tu as acquis pour nous, вечное искупление. tu as acquis pour nous l'éternité. Спасибо Тебе, Господь. Merci, И Seigneur. мы будем вкушать от хлеба и от этого сока верою. On va prendre ce pain et ce sang, ce jus Во avec имя Иисуса Христа. Merci au nom de Jésus. Amen. Amen. Пожалуйста, можете взять хлеб и вкусить. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. И вы можете взять Et vous pouvez prendre сок виноградный, который у вас есть, или вода, то, что у вас есть. le jus de raisin et l'eau ou ceux que vous avez Верою, avec foi, именно верою avec foi, участвовать. participer.
И знаете, Et sachez, знаете, что жизнь Божья в вас, la vie de Dieu est en l'intérieur de жизнь vous. Божья в нас. La vie de Dieu est en nous. Аминь. Amen. Благодарим Тебя, On te Господь. remercie, Seigneur. Превозносим Тебя. On t'élève, Иисус, Ты Господин на этом месте. Jésus. Tu es le roi dans cet endroit. Иисус, царствуй среди нас. Tu es royauté entre nous. Иисус Христос, мы Jésus, принадлежим Тебе. on t'appartient. Мы благодарим за эту просто милость On te remercie. и за Твою благодать. Merci pour ta bonté, Seigneur. Спасибо Тебе, Господи. Merci, Seigneur. Укрепи свой народ, Господь. Fortifie ton peuple. Укрепи народ Твой. Fortifie ton peuple. Укрепи, Господь Божий, каждую поместную церковь. Fortifie chacune des églises locales. Укрепляй, Господь, свое тело по всему миру. Fortifie ton corps partout dans ce monde. Господи Божий, Seigneur, пусть высвобождается особенная помощь к ним puisqu'il y a une aide и к нам также. et pour nous aussi. Пусть тело Христа получает приращение. Puisse la chair de Dieu ait une expansion. Спасибо Тебе. Merci, Seigneur. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus. Аминь. Amen. Слава Богу. Прославление большое спасибо. Пусть Бог вас благословит. Merci pour les Пожалуйста, de louange. можете прийти. Soyez bénis. Драгоценные братья и сестры, также большое спасибо. Chers frères et sœurs, merci beaucoup. Слава Богу. Gloire à Dieu. Пожалуйста, вы можете пройти, Vous pouvez присаживаться. passer et vous asseoir. Аминь. И дорогие, которые онлайн, Chers ceux qui sont online, мы рады приветствовать вас. on est très content de vous accueillir. Вы в христианской церкви Слово жизни. Vous êtes dans l'église chrétienne Parole de vie. Когда говорю «вы», потому что подразумеваю, что вы с нами вместе. Et quand je dis vous, c'est parce que moi, je considère que vous êtes avec nous. Я как бы считаю, что вот и выход на большом расстоянии, но я убежден, что как-то Бог Духом Святым делает так, что мы вместе. Même si vous êtes dans une longue distance, moi, je considère que par l'Esprit de Dieu, on est tous ensemble. И буду делиться словом. Et je vais partager la parole. Это слово достаточно уже время в моем сердце. Et cette parole est depuis longtemps dans mon cœur. И знаете, есть такое слово, иногда она у тебя есть, но ты не хочешь ее проповедовать. Et vous savez, parfois, on a une parole dans nos cœurs, mais on ne veut pas la prêcher. И она у меня уже 2 недели как крутится, ворочится, и я сам уже начинаю беспокоиться. Et ça fait déjà 2 semaines que cette parole est dans mon cœur, et là, je commence déjà à И m'inquiéter. я хочу ее другой, но оно и возвращается, и Et là, возвращается. je vais prêcher quelque chose d'autre, mais cette parole-là revient encore. Поэтому я думаю, это правильно и хорошо, чтобы я просто был послушен Богу, я мог поделиться этим словом. Alors, moi, je pense que c'est bien que je sois attentif à Dieu et que je puisse partager cette parole. Потому что, скорее всего, это слово нужно мне самому прежде всего. Parce que sûrement, c'est cette parole que j'ai besoin. Moi, j'en ai besoin. Surtout. Аминь, это важно. C'est très important. И название моей проповеди сегодня Et le nom de ma prêche, «Дни Ноя и дни Лота». c'est Au temps de Noé et de Lot. Интересно. C'est très intéressant. Дни Ноя и дни Лота. Le temps de Noé et le temps de Lot. Когда Иисус Христос говорил о своем втором пришествии, Quand Jésus parlait de son deuxième retour, Он, мы читаем об этом в Матфея, 24 главу, on peut lire cela dans Matthieu chapitre 24. там есть много вещей, которые предшествуют, но когда он говорит о втором пришествии, он приводит определенных людей. Il y a beaucoup de choses qui sont écrites dans le chapitre 24. Par contre, lui, il parle des personnes. И Библия говорит нам о том, что будет второе пришествие. Et la Bible nous dit qu'il va y avoir un deuxième retour. Конечно, сейчас
не хочу пойти в эти богословские и так далее, я просто хочу говорить о состоянии просто, о нашем состоянии. Et moi, je veux parler de l'état, de notre état. Но чтобы знать мою позицию, я верю, что будет восхищение церкви перед вторым пришествием. Просто так. Et pour que vous sachiez ma position, moi, je crois que l'Église va être prise avant le retour. Но я говорю о том, что Иисус говорил ученикам своим. Et moi, je vais vous parler de ce que Jésus disait à ses disciples. Я думаю, что это поможет всем нам, и это хорошо для нас всех. Et je pense que ça va aider à chacun d'entre nous et c'est bon pour nous. Поэтому мы откроем с вами Матфея 24 главу. Alors, on va ouvrir ensemble Matthieu chapitre 24. Ну, давайте откроем Лука 17, это будет On лучше. va commencer à ouvrir Luc chapitre 17 Лука 17 с 26 стиха. à partir du verset 26. Это слова нашего Господа Иисуса Христа, C'est les paroles de notre Seigneur Jésus-Christ которые Он говорил ученикам своим. qu'il disait à ses disciples. Написано здесь. И как было в дни Ноя, так будет и в дни Сына Человеческого. Ели, пили, женились, выходили замуж до того дня, как вошел Ной в ковчег. И пришел потоп и погубил всех. Le jour où le Fils de l'homme viendra, il se passera la même chose qu'au temps de Noé. Les gens mangeaient, buvaient et se mariaient ou donnaient leurs filles en mariage. Puis Noé est entré dans le bateau. Il a eu une grande inondation et tous ces gens sont morts. Дальше, 28 стих. Так же, как было в дни Лота. Ели, пили, покупали, продавали, садили, строили. Но в день, в который Лот вышел из Содома, пролился с неба дождь огненный и серый, и истребил всех. Так будет и в тот день, когда Сын Человеческий явится. À partir du verset 28, ou bien il se passera la même chose qu'au temps de Lot. Les gens mangeaient et buvaient, achetaient et vendaient, plantaient et construisaient. Mais le jour où Lot a quitté Sodome, Dieu a fait tomber du ciel une pluie de feu et des poussières brûlantes. Et tous ces gens sont morts. Le jour où le Fils de l'homme apparaîtra, il se passera la même chose. То есть я привел слова Иисуса Христа. Alors moi ici, j'ai dit les paroles de Jésus. И Иисус мог бы взять различные примеры, чтобы что-то показать. Jésus aurait pu prendre un autre exemple pour montrer quelque chose. Но Он поговорил о Лоте и об Ное. Mais lui, il parlait de Noé et de Lot. О временах Лота и о временах Ноя. Il a parlé des temps de Noé et des temps de Lot. Когда мы читаем Евангелие от Матфея, 24 главу, об этом тоже речь идет. Et quand on lit l'évangile de Matthieu dans le chapitre 24, on dit la même chose. И что я хочу показать всем нам? Et qu'est-ce que je veux montrer ici à tous nous autres? И то, что я убежден, что Бог просто положил в мое сердце, прежде всего по отношению к самому себе. Et je suis convaincue que Dieu a mis ça cette parole dans mon cœur pour me convaincre. Я замечал, J'ai remarqué что очень часто, когда мы затрагиваем эти стихи, que souvent, quand on commence à lire ces versets, или же когда мы затрагиваем стихи из Матфея 24 главу, ou quand on commence à lire les versets de Matthieu chapitre 25, чаще всего souvent, фокус делается на то, какими будут люди в последние времена. on commence à mettre notre focus sur comment les gens vont être dans les derniers temps. То есть там написано, что, знаете, об этом тоже в Тимофее, во многих местах, что последние люди будут там непослушные, они будут там серебролюбивые. И так, то есть много вещей, которые будут в обществе. Et dans ces chapitres, c'est écrit que les personnes ne vont pas être gentilles, ils vont s'aimer elles-mêmes, et ces genres de personnes vont être dans notre société. Они будут богоненавистниками. Ils ne vont pas écouter Dieu, ils ne vont pas l'aimer. То есть много характеристик. Il y a beaucoup de caractéristiques. Но все эти характеристики в основном, когда мы говорим, Mais toutes ces caractéristiques, souvent, мы говорим не о церкви, on ne parle pas de l'Église, мы говорим не о верующих, on ne parle pas des croyants, мы говорим о мире, то есть каким будет мир в то время. on parle du monde, on parle comment le monde va être dans ces temps.
И это правильно. Et c'est bien. Потому что Библия показывает нам состояние общества. Quand la Bible nous montre l'état de la société. Библия показывает нам растление общества. La Bible nous montre comment La dégradation. La dégradation. la dégradation va être. Но здесь, Mais ici, когда сегодня я буду говорить эту тему, quand j'ai parlé de ce thème, Иисус говорит, Jésus dit что есть дни Лота и есть дни Ноя. il dit qu'il y a des temps de Noé et des temps de Lot. И я хочу говорить именно о нас с вами. Et moi, je vais parler de nous. Почему? Pourquoi? Потому что когда мы читаем Библию внимательно, Parce que quand on lit la Bible attentivement, Ной, Noé, он назван праведником. il était appelé juste. Лот также праведник. Lot aussi est appelé juste. Конечно, праведность, о которой речь идет здесь, отличается от той праведности, которую мы имеем во Христе. Et la justice qu'on parle ici est très différente de la justice qu'on a en Christ. Но Христос приводит именно Лот и Ной в пример. Mais Christ, il nous amène comme exemple Noé et Lot. Однажды Иисус Христос, разговаривая с учениками своими, Une fois, Jésus-Christ parlait à ses disciples. он у них спросил, Il leur a demandé. он им задал такой, казалось бы, и простой, но и очень серьезный вопрос. Il leur a demandé, ça a l'air d'une question simple, mais en même temps complexe. Он говорит, он спросил, за кого люди почитают меня сына человеческого? À comme qui considère les personnes fils de Dieu. То есть вот я, кто для них, как они думают, как вы думаете, кто я для них? Comment vous pensez qui je suis pour ces personnes? И это в Евангелии от Матфея 16 глава, стих 13. C'est dans Matthieu 16, verset 13. И там написано, что и они отвечали. Et c'est écrit qu'ils lui ont répondu. То есть ученики начали отвечать. Les disciples ont commencé à répondre. Там одни, они говорят, что тебя считают там за Иоанна Крестителя, там за Илию, там за одни из пророков и так далее. Il a dit, oh, il y en a qui te considèrent comme Jean-Baptiste, il y en a qui te considèrent comme Élie, comme un prophète. То есть ученики имели определенные как бы отзывы о Христе. Les disciples, il y avait une certaine, mais ont entendu certaines choses sur Jésus-Christ. И они ему сказали, что говорят о тебе. Et ils lui ont dit qu'est-ce que les autres disaient de Но lui. интересно тот факт, что Иисусу не только интересно, что люди думают, то есть что находится вне. Иисусу также важно, вы сами, вот, кто я для вас, как вы считаете? Mais Jésus ne s'intéresse pas seulement à ce qui se passe à l'extérieur, il s'intéresse aussi qu'est-ce qui se passe à l'intérieur de toi. Comment vous le voyez? И на тот вопрос, Et pour cette question, те же самые люди, les mêmes personnes которые знали ответ, то, как другие думают, qui connaissaient la réponse comment les autres pensaient, они не имели ответ, как они сами думают. ils n'avaient pas une réponse comment eux-mêmes y pensaient. Только Петр. Seulement Pierre. Петр сказал, ты Сын Божий, Pierre a dit, tu es le Fils de ты Dieu. Христос, Сын Божий. Tu es Christ, le Fils de Dieu. Знаете, в нашей жизни Vous savez, dans notre vie, иногда мы можем знать, on peut savoir, вернее, нам кажется, что мы знаем то, что другие думают неправильно. et on pense qu'on sait ce que les autres pensent des mal. Иногда нам кажется, что мы знаем то, что другие делают неправильно. Et parfois, on pense qu'on sait ce que les autres font de mal. Иногда нам кажется, что мы все знаем, как правильно. То есть, этот неправильно делает, это неправильно, это неправильно. Иисус спрашивает, хорошо, а ты знаешь правильно как? Parfois, on pense que nous, on connaît que lui, il fait mal, lui, il fait ce mal, lui, il fait ce mal, mais juste, Dieu te demande. Когда comment речь tu sais идет que о c'est нас, mal. Quand il est знаете, question de мы nous, можем знать чужие грехи, on peut connaître les péchés des autres, как нам кажется. comme nous, on pense. Но вопрос, Mais la question, о себе мы что-то думаем, мы что-то хоть знаем или нет? est-ce qu'on sait quelque chose de nous-mêmes? Поэтому Иисус перевел фокус от того, что думает народ, на то, вы сами, мне важно, что в ваших сердцах, что вы думаете. Pour ça, Jésus a changé le focus de la société envers eux.
pour lui, c'est important de savoir qu'est-ce que toi tu penses, qu'est-ce qu'il y a dans ton cœur. И возвращаясь к тому, что мы читали, Лука 17 главе, Et en retournant à Luc 17 qu'on a lu, когда Иисус говорит, что это будет как в дни Ноя, люди женились, строили, продавали, покупали, comme c'est écrit que dans le temps de Noël, les gens s'est mariés, mangeaient, buvaient, и точно так же он приводит пример в дни Лота тоже. il donne le même exemple. Фактически суть то же самое. Dans le temps de Lot, c'était presque la même chose. И как я повторяю, говорю, обычно, видите, Иисус говорит, вот, в дни Ноя люди, вы понимаете, то есть вот, Иисус говорит, в дни Ноя, вот как жили, продавали, то есть вот, в дни Ноя есть то, как жили люди. Jésus dit, dans le temps de Noé, les gens, ils Вот как жили. vendaient, Вот, в дни Manger. Ноя, вот как, в дни Лота, вот как жили люди. comment les gens vivaient dans le temps de Noé. Il disait, Noé, les gens, То есть Иисус все-таки делает отличие между Ноем, Лотом и как, остальное население. alors ici, Jésus fait la différence entre Noé et Lot et le reste de la société. Поэтому я не буду сильно говорить это слово обществу. Я хочу это слово вернуть к нам. Et je ne vais pas parler de la société dans cette parole, je vais retourner ça vers nous. Но мы должны понимать, Et vous devez что когда comprendre. Иисус говорил здесь о том, чтобы люди купили, женились, плохого в том, чтобы жениться, ничего нету плохого. Наоборот, хорошо. Ici, quand Dieu parlait de se marier, il ne disait pas que c'était mauvais. Au contraire, se marier, c'est bien. Люди строили, плохого в том, чтобы строить, нету ничего. Construire, il n'y a rien de mauvais en Или construire. покупали, продавали, плохого ничего там нет. Ou acheter, vendre, il n'y a rien de mauvais dans cela. Тут не сказано, но вопрос в том, что они только этим и занимались. Вот загвоздка. Mais le problème, c'est qu'il faisait juste cela. Et voilà là. То есть написано, что они делали все это и не думали, что в день, когда придет суд Божий. Et c'est écrit qu'il faisait juste cela, il ne pensait pas du jour où le Seigneur allait revenir. Жениться хорошо. Se marier, c'est bien. Вчера на Фейсбуке в одной группе одна сестра пишет. Hier, sur Facebook, il y a une sœur qui a écrit Такой вопрос, который казался себе нормально, то есть он усложняет, ну как, типа что, ну, вопрос был такого плана. Я была замужна, я была неверующая, я разведена, неверующая, теперь я стала верующая, я как бы все, и хочу выйти замуж, а мне говорят, что это грех. Alors, moi, j'étais non-chrétien, j'ai été mariée, je me suis divorcée, et maintenant, je suis devenue chrétienne. Всегда Et есть такие je братья vais и me сестры, marier. которые... вот. Je vais me marier, mais les gens me disent que c'est péché. Ну, знаете, Mais vous savez, вот, ну, такие вопросы возникают и так далее. il y a des questions de même qui viennent. Конечно, я à ответил, l'esprit. все очень просто, ну, и так ясно. Ну, Et moi, j'ai что répondu. тут еще можно говорить? Et Я дал мой ответ. c'est très clair. Moi, j'ai donné ma réponse. Как верующие, Comme croyant, очень часто мы говорим о Боге. souvent on parle de Dieu. Мы говорим о Боге, Souvent on parle de Dieu. но иногда, когда ты смотришь на нашу жизнь, оно как бы, ну, не свидетельствует о том Боге. То есть, как если Бог, о котором мы говорим, он как-то далеко, ему до нас нет дела. Parfois, on parle souvent de Dieu, mais quand on regarde dans notre vie, elle ne démontre pas Dieu. On ne démontre pas Dieu dans nos actions. Я хочу эту мысль рассказать другими словами. Et je veux dire cette pensée en autre mot. Мы говорим о Боге. On parle de Dieu. Мы говорим, что мы любим Бога, мы служим Богу и так далее. Ну, разные слова. On dit qu'on aime Dieu, on loue Dieu, Но наши действия, mais nos actions, как бы говорят, что Бога нет. c'est comme si Dieu n'était pas Как là. бы он где-то далеко, ему до нас нет дела. Comme si Dieu n'avait rien à faire avec nous. Потому что Бог, о котором мы говорим, Parce que du Dieu qu'on parle вот в нашей жизни, dans notre vie, как в дни Лота, в дни Ноя и так далее, comme dans les temps des Noé et de Lot. запомните, Иисус говорит эти слова ученикам. Et rappelez-vous, Jésus parle aux disciples. То есть, он, другими словами, он обращает их внимание, ребята, вы не будьте таковыми. Il prend leur attention et lui dit, ne soyez pas comme eux. А что такое не будьте таковыми? Et ça veut dire,
comme eux. Значит, когда вы живете, Quand vous vivez, не только строитесь, faites pas juste construire. не только думайте о женитьбе. Pensez pas juste au mariage. Если другими словами, не только думайте о том, чтобы купить, чтобы продать. Pensez pas juste à vendre ou acheter. Потому что если мы так поступаем, Parce que si on agit de cette мы façon, словно как те же люди. mais on est comme ces personnes, cette société. Это слова Иисуса Христа. Et ça, c'est les paroles de Jésus-Christ. Мы должны как-то каким-то образом отличаться. On doit se différencier d'une certaine façon. У нас есть время думать обо всем, кроме о Библии. On a le temps de penser à tout sauf la Bible. У нас есть время, знаете, слово покупать, продавать, жениться, все. Это просто, знаете, как сказать, это все, что показывает, что все, что забирает все наше внимание и время вместо того, что дает Бог. Alors, on a le temps d'acheter, de vendre, de penser au mariage. Et ça prend tout le temps de ce que Dieu veut à ce qu'on réfléchisse. Потому что, поймите правильно, я не против, мы должны работать, мы должны учиться, но Бог просто показывает, что фокус, вот вопрос в фокусе. Je ne dis pas que Jésus est contre le mariage et acheter et vendre. C'est juste le focus qui est important. Фокус очень важен. Le focus est très important. Поэтому эти люди, они больше думали о том, что земном. Parce que ces personnes, ils pensaient juste aux choses terrestres. Иисус приводит Ной и Лот. Et Jésus donne comme exemple à Noé et à Lot. И сегодня я хочу, чтобы мы с тобою, Et moi, je veux aujourd'hui que nous, как верующие, comme croyants, мы посмотрели. on regarde Самое важное, le plus мы можем important. почти в конце посмотреть, что и Ной, и Лот, они спаслись. On va voir à la fin que Lot et Noé, ils ont été sauvés les deux. Амен. То есть, Amen. вот, они праведники, и они спаслись. Ils étaient justes, ils ont été sauvés. Но я хочу, чтобы мы с тобой посмотрели немножко и на Ноя, и на Лота, Et moi, je veux qu'on regarde un peu à Noé et à Lot. чтобы мы видели, как же они были в тех временах, как же они прожили это время. Et je veux qu'on regarde comment ils ont vécu ces temps, comment ils vivaient dans ces temps. Если Иисус приводит их как пример, Si Jésus les amène comme exemple, то важно, чтобы мы видели, в их дни, почему они так отличались. Вот, почему Иисус даже их в примере приводит, как хорошие. il faut qu'on voit pourquoi ces personnes se sont différenciées dans la société, pourquoi Jésus les amène comme exemple. Когда мы читаем книгу второго Петра, Quand on lit le livre de deuxième Pierre, 2 Петра, вторая глава, chapitre 2, с 5 стиха, à partir du verset 5. написано здесь. «И если не пощадил первого мира, но в 8 душах сохранил семейство Ноя, проповедника правды, когда навел потоп на мир нечестивых». Verset 5. Le monde autrefois, Dieu ne l'a pas laissé sans punition. Mais quand il a noyé le monde de ses ennemis au moment de la grande inondation, il a sauvé seulement Noé, lui qui annonçait la justice que Dieu demande, et ces autres personnes. И если города Сидомские и Гоморские, осудив на истребление, превратил в пепел, показав пример будущим нечестивым, а праведного Лота, утомленного обращением между людьми, неистово развратными, избавил. Dieu a aussi condamné la ville de Sodome et de Gomorrhe en les détruisant par le feu. Cela devait servir d'exemple aux gens mauvais pour leur montrer ce qui allait leur arriver. Lot habitait au milieu des gens qui se conduisaient n'importe comment, mais lui était un homme juste. Вот. Петр Pierre приводит опять и Лот, и Ной, и он утверждает, что они праведники. il amène un exemple ici encore de Noé et de Lot. Il dit qu'ils sont justes. И Ной праведник, и Лот праведник. Noé est juste et Lot est juste. Проповедь моя, Ma prêche, смысл le sens, не чтобы осудить мир или осудить нас. Нет. c'est pas pour condamner la société ou pour nous condamner. Нет. Иисус говорил это своим ученикам. Jésus disait, c'est là ses disciples, Для того, чтобы возбудить в них понимание своевременности сейчас. pour réveiller leur compréhension du moment présent. Что вот сейчас Que
Au moment na présent, каком месте находится Бог в моей жизни. dans quel endroit se trouve Dieu dans ma vie? Сейчас, En ce moment, вот, на каком уровне находятся мои отношения с Ним. dans quel niveau se trouve ma relation avec lui? Что является первичным. Qu'est-ce qui se trouve en premier? Купи, продай, женись, все, или же Acheter mes что-то mariés другое. ou quelque chose d'autre se trouve? Вот, что первичное. C'est quoi ma priorité? И точно так же, как и сегодня, как я, как служитель, как пастор церкви, и любой верующий, мы можем говорить, дорогой брат, дорогая сестра, мы друг другу, как сейчас у тебя, как обстоят дела? Comme serviteur, comme pasteur et comme tous les chrétiens, on peut se demander comment vont les choses. Допустим, сейчас En ce moment, мы онлайн. on est online. Предполагается, что мы можем из дома смотреть. On peut regarder cela Быть de в la церкви maison. вместе. On peut être ensemble avec l'Église. Конечно, я не знаю сейчас, кто смотрит, я не знаю. Je ne sais pas qui regarde, Но не нужно даже выйти из дома. mais je dois même pas sortir de la То есть, maison. вот, ты дома, Tu es à la maison и нету времени. et tu n'as pas le temps. Как? Вот о чем нам нужно думать. C'est de ça qu'on doit réfléchir. Я не говорю, тут о наказании, нет. Потому что Иисус, Он говорил, ударение было в чем-то другом, чтобы, ребята, будьте внимательнее, дорожите временем. Jésus nous a dit, le temps il est précieux. Дорожите сегодняшний день. Вот как сегодня, потому что мое присутствие, оно будет внезапно. То есть Иисус показывает, что вопрос внезапности и нашу неготовность. Chaque jour est précieux. Il a dit que ma venue va être soudaine. Alors vous devez être prêts tout le temps. Как сейчас, вот, если сейчас, вот как у тебя, как у меня, как у нас с Богом. Et maintenant, toi, moi, comment on est avec Dieu? Comment est notre relation avec Dieu? Итак, Donc, Ной был праведным человеком. Noé était une personne juste. И если Иисус приводит его в пример, Et si Jésus l'amène comme exemple, то я хотел бы, чтобы вы посмотрели, что же отличало Ной. et je veux qu'on regarde qu'est-ce qui différencie Noé. Библия говорит нам, La Bible nous dit что Ной ходил перед Богом. ça disait que Noé marchait devant Dieu. Он ходил с Богом. Il marchait avec Это в Dieu. 6 главе книга Бытия. C'est écrit dans le livre de Actes, Ну, Бытие, Genèse. Genèse chapitre 6. 6. Что Ной, Que Noé, он ходил с Богом. que Noé marchait avec Dieu. И тему о благодати я скоро начну этот цикл, наверное, февраль месяц, возможно, весь февраль, буду говорить о благодати. Но это первый человек, который, вот слово благодати в Библии, вот слово благодати вообще взять, именно само слово, впервые, это по отношению к Ною. Le mot bonté, Благодать, grâce. remerciement, la grâce, le mot de grâce, elle a commencé avec Noé. Le mois de février, je vais prendre pour parler de la grâce. Написано, что Ной, он приобрел благодать, он обрел благодать в глазах Бога. Ça dit que Noé a trouvé la grâce aux yeux de Dieu. То есть мы видим, что он был праведником. On voit qu'il était juste. Но первое я хочу подчеркнуть. Mais la première chose que je veux souligner, В каком обществе жил Ной? dans quelle société vivait Noé? Потому что важно, знаете, в Библии интересно, даже Соломон, он говорит, допустим, иди у муравей, посмотри, как он работает, и учись у муравей. Et dans la Bible, c'est très intéressant. Même Solomon a dit, va regarder comment la fourmi travaille et apprendre d'elle. То есть, он говорит просто не о муравее, типа, что муравей, он говорит, посмотри, не чтобы мы были муравьями, нет, посмотри принципы, которые муравей использует, посмотри на них и учись. Il dit pas, sois comme une fourmi. Il dit, regarde les principes, comment la fourmi travaille et apprendre d'elle. Точно так же и здесь. Иисус говорит о Ное. Нам не нужно вернуться и быть как ветхозаветные праведниками. Нет, мы уже во Христе, мы праведники во Христе Иисуса теперь. Donc, on ne doit pas revenir à l'ancien temps comme Noé et être comme Noé. Nous, on est dans la nouvelle alliance, donc il faut être juste. Но принципы Божьи, вот принципы Божьи, они не меняются. Mais les principes de Dieu ne changent pas. Иисус здесь обращает внимание на жизнь Ноя, на принципы, вот когда он жил, что в дни Ноя, что происходило в его дни. Jésus parle ici des jours de Noé. Qu'est-ce qui se passait dans les jours de Noé et comment c'était quoi les principes de Noé? Какое было общество? Comment était la société? Развращенное. Elle était perverse. Общество было, ужас.
La société était horrible. Потому что если мы читаем книгу «Бичо шестую главу», мы видим, что там были исполины и так далее, то есть общество, люди даже Бога не боялись, Бога даже не читали. Dans Genèse 6, on peut lire que la société n'avait pas peur de Dieu. Ils faisaient n'importe quoi. И написано, что их мысли, в их мысли было только зло. Даже не действия, все их мысли были злы. Et c'est écrit que leurs actions n'étaient pas juste mauvaises, mais aussi leurs pensées. Toutes leurs pensées étaient mauvaises. То есть Бог обратил внимание не только на их действия, которые уже стали злыми, а на их мысли, которые были злы. Jésus n'a pas focusé juste sur leurs actions qui étaient mauvaises, mais aussi sur leurs pensées qui étaient mauvaises. Поэтому насколько важно, чтобы мы следили за своими мыслями. Donc c'est très important que nous surveillions nos pensées. Какими они, каковы они. Quelles sont-elles? Вот, в таком обществе Dans ces sociétés, Ной жил. Noé vivait. Эгоизм людей. L'égoïsme des gens. В сердце одно зло. Dans leur cœur, il y avait juste du mal. Но в таком обществе Mais dans cette société, Библия говорит, la Bible что Ной продолжал оставаться праведником. ça disait que Noé continue à être juste. Амен. Amen. Вот, в таком обществе он мог оставаться праведником. Dans cette société, Noé pouvait rester juste. Это важный момент. Et c'est un moment très important. Несмотря на то, что происходило вокруг него, Peu importe ce qui s'est passé autour de lui, он оставался праведником. lui est resté juste. Мы можем с вами быть в плохом окружении и не быть частью этого окружения. Nous, on peut être dans un mauvais entourage, mais pas faire partie de cet entourage. То есть не олицетворить себе, да, мы как бы частью этого окружения, но мы можем не принимать участие во всех, что они делают, другими словами. On peut faire partie de cet entourage, mais on va pas faire prendre des actions que font l'entourage. Ответ в этом Иисус сказал в Евангелии от Иоанна, 17 главе, в молитве первосвященнической. Jésus a parlé cela dans Jean 1, Non, Jean 17. Jean 17. Он говорит, я молюсь, чтобы ты, не чтобы ты их взял, потому что мир злой, но чтобы они были в мире, чтобы ты сохранил их от зла. Et Jésus disait que garde-les. И я обращаюсь, это слово и к молодежи, и к подросткам, ко всем нам. Можно учиться там, где все живут в разврате, и ты оставаться не в разврате. Et moi, je parle aussi aux ados et à tout le monde que nous, on peut être dans un endroit qui est horrible, mais nous, on peut ne pas prendre action. Там говорят какие-то вещи, ну, знаете, такие вещи, но ты можешь вот, во всем этом оставаться. Написано о Лоте, что он даже мучится в своей праведной душе. Et alors, nous, on peut ne pas prendre action dans cet entourage, et même dans l'autre, il dit qu'il souffrait dans sa justice. Итак, можно находиться On peut s'y trouver там, где, можно находиться в обществе как курящих, и ты не куришь. On peut se trouver dans une société qui fume, mais nous, on ne fume pas. То есть это, конечно, какой-то пример может быть слишком банальный, но то есть можно находиться там, где какой-то, вот, все, но ты не обязан. Иисус дал пример, Иисус говорит, когда будешь с учениками своими, он говорит, вот князь мира ходит. Alors, tu peux te retrouver dans une société qui font certaines choses, mais toi, tu n'y participes pas. Et là, Jésus dit, voici le roi qui marche. Он говорит, вот ходит князь этого мира. Voici le roi de ce monde qui marche. Но во мне Mais à l'intérieur de moi, не находит ничего. il n'y a rien. То есть, он показывает нам пример, что мы можем быть в этом обществе, где все там то, и страхи, и все, и кричат, все боятся, все. Но ты можешь не пропитать себя этим. On peut se retrouver dans une société où il y a telle chose qui a peur, mais nous, on est capable de ne pas être noyés. Ты не обязан пропитаться этим страхом, который есть у людей, даже сейчас. Tu n'es pas obligé d'assurer cette peur que ces personnes ont. Ты можешь отличаться, что, ребята, вы боитесь, но я не боюсь. У меня есть Бог. Tu peux te différencier de Dieu. Tu peux dire, vous autres, vous avez peur, mais moi, j'ai pas peur parce que j'ai Dieu avec moi. Амен. Amen. Поэтому наша праведность. Alors, notre justice. Конечно, я не говорю о праведности как бы в делах. Я просто говорю о делах наших, да, о нашей жизни, что мы можем находиться. Иисус говорит, что храни их от зла. То есть есть зло, о котором Иисус молится, чтобы Бог охранял учеников от зла. Ici, je ne parle pas de la justice des actions. Moi, je parle
de la justice et Jésus, il parlait, garde-les du mal. Amen. Ты можешь учиться. Tu peux étudier. И в твоей группе там все, я не знаю, там курят или что угодно делают. Et dans ta classe, peut-être tout le monde fume ou ils font Но certaines ты choses. остаешься спасенным праведником во Христе Иисусе. Mais toi, tu restes sauvé et juste en Jésus-Christ. Совершаешь свое спасение каждый день. Своей жизнью, своими делами. То есть ты продолжаешь жить среди них. Ребята, если бы Бог хотел, чтобы мы жили в другом обществе, давно бы мы ушли. Но Он оставил нас, чтобы мы теперь влияли. Но не чтобы на нас влияли. Dieu, s'il voulait qu'on habite dans une société, il l'aurait fait. Mais Dieu veut qu'on soit dans cette société et qu'on influence la société. Amen. Amen. Не дай твоему сердцу стать огородом, где каждый сеет любые семена. Ne donne pas à ton cœur d'être un terrain fertile pour que les autres plantent leurs semences. То есть они будут сеять все, что хотят, и ты открываешь, принимаешь. Зачем? Pour pas que les gens plantent n'importe quoi dans ton cœur et toi, tu l'acceptes. Потому что если так, каждый семена со временем, оно даст росток, да? Оно даст росток. Оно прорастут. Parce que chaque sémence, avec son temps, va pousser. Они прорастут. Ils vont pousser. И потом как ты будешь делать? Et comment tu vas faire? Поэтому Ной был в таком обществе, Noé était развращенным. dans une société perverse, Он оставался праведником. mais il restait juste. Внимание обращаю Et faites на attention мысли. aux pensées. Потому что это общество отличалось тем, что Бог увидел, что их мысли, даже не их действия, их мысли были так, вот все мысли их были злы. Поэтому мы все говорим, действие я совершил. Бог обращает внимание мысли. Почему? Это нужно рубить с корнем, то есть с мыслями. Зачем ждать пока действие? Dieu a différencié ces sociétés parce que les pensées des gens étaient mauvaises, pas juste les actions. Donc nous, il faut qu'on fasse attention à nos pensées parce que Dieu, il coupe de la racine et la racine, ça part de nos pensées. Поэтому в Новом Завете мы говорим об обновлении ума нашего. Et pour ça, dans le Nouveau Testament, on parle du renouvellement de nos pensées. То есть, чтобы вот, это амуса. Бог говорит, что меняйте действие. Поймите, это уже действие. Вот, Бог приходит на корень, всегда корень. Dieu montre parfois les actions, mais Dieu il revient souvent à nos pensées, à la racine. Точно так же, когда Иисус проклял смоковницу. De la même façon, quand Dieu a maudit la figue, Точно, Он проклял корни. il a maudit les racines de la figue. Потому что если только действия, корни остались, те же мысли остались, но сегодня они только будут изощряться. Parce qu'ici, il y a juste les actions qui sont punies, mais là, les pensées vont rester, ils vont tout le temps s'élargir. Если, допустим, я привык воровать ручки, Si j'ai vole tout le temps les stylos, mais если вот скажешь, уберите ручки, все, но я начну воровать, я не знаю, салфетки. Вы понимаете, о чем речь идет? si quelqu'un enlève tous les stylos, mais je vais continuer à voler, exemple, des napkins. Просто мои мысли пойдут в другом. То есть я поищу другой альтернатив, другой вариант. C'est juste que mes pensées vont aller chercher une autre Нужно possibilité. бороться не с ручками, не прятать все ручки мира. On ne doit pas les cacher tous les stylos. Il ne faut pas se battre Нужно contre les stylos. работать с мыслями. Il faut se battre contre les pensées. Аминь. Amen. Итак, мы с вами, Toi et moi. как мы видим пример Ноя. On voit l'exemple de Noé. Но потом мы с вами увидим отличие между Ноем и Лотом. Все-таки отличие есть между ними. Il y a aussi une différence entre Noé et Lot. Третий момент. Troisième moment. Первый я сказал общество, второй я сказал он был праведником. Третий, Premier moment, la société. Deuxièmement, c'était juste, la justice. Et le troisième, Ной был человеком веры. Noé était un homme de la foi. Когда мы говорим о героях веры, в Евреям 11 главу, Dans Hébreux, chapitre 11, когда автор приводит пример героев веры, quand l'auteur il parle des hommes de la foi, в 7 стихе dans le verset 7, написано «Верою Ной, получив откровение о том, что еще не было, видимо, благоговея, приготовил ковчег». Noé a cru en Dieu. Dieu lui a annoncé des événements qu'on ne voyait pas encore. Alors Noé a pris la parole de Dieu au sérieux. Il a construit un bateau pour sauver sa famille. En faisant cela, il a condamné le monde à cause de Видите, sa foi. мне нравится французском языке написано, что
il a pris le travail de Dieu au sérieux. La parole de Dieu. Qu'est-ce que c'est comme? Il a pris au sérieux. On va se plaindre souvent non sérieux. On взяли так очень серьезно. C'est écrit dans la version française que Dieu a pris la parole de Dieu au sérieux. Здесь верою Ной. То есть Ной, он был человеком веры. Et c'est avec foi. Ici, c'est écrit que Noé était un homme de foi. Он поступал по вере. Il faisait des actions grâce à la foi. Как раз здесь уже начнется отличие между Ноем и Лотом. Я покажу. Et voici, c'est ici que commence la différenciation entre Потому что между Ноем и Лотом la différence entre Noé et Lot. общество было одинаковое общество. La société était pareille. Что времена Лота, времена Ноя, общество развращенное. Dans les temps de Noé et de Lot, la société était perverse. Что Ной, что Лот, они были оба праведными. Comme Noé et Lot, les deux étaient justes. Нормально все. Но здесь мы увидим отличие. Я покажу параллель. Mais ici, on va voir une différence. Je vais vous montrer le parallèle entre les deux. Ной был человеком веры. Noé était un homme de foi. Потому что он получил слово от Бога. Parce que lui a reçu une parole de Dieu. И он серьезно начал относиться к этому слову. Et avec sérieux, il a commencé à agir envers cette parole. Знаете, нам с вами легче читать эту историю. Vous savez, pour nous, c'est facile de lire cette histoire. Но в то время еще никогда не было дождя на землю. Mais avant ce temps, il n'y avait jamais eu de pluie sur le monde, dans la terre. И Бог говорит ему, ты построишь такой ковчег большой, потому что будет вода, будет литься дождь и все. Вот. То есть он еще такой, даже на что оно похоже, он даже не знает. Et Dieu lui a dit, tu vas construire un bateau parce qu'il va y avoir de la pluie, de l'eau qui va couler sur toi. Et vous savez, lui, il ne savait même pas c'était quoi la pluie. Иногда мы читаем, мы думаем, то что надо было поверить, почему он не поверил? Легче сказать. Et parfois, on lit, on dit, oh, mais pourquoi il n'a pas cru? Mais parce que c'est très facile à dire. Я не знаю, если бы я был вместо Ноя, я не знаю, что бы я сказал. Et moi, si j'étais à la place de Noé, je ne sais pas ce que j'aurais dit. Ну, конечно, было бы правильно сказать, как всегда. Я бы сказал, да, Господь, поверьте, я не уверен. Mais pour vrai, il faudrait dire oui à Dieu, mais je ne suis pas sûre que je lui aurais. Потому что такого еще нет. Хоть на что похоже дождь вообще. Ну, что небеса откроются и будет литься вода. Как небеса откроются? Как вода? Ну. C'est quoi la pluie? Comment ça? Les cieux vont s'ouvrir, il va y avoir de l'eau qui va couler. Il n'y a jamais eu ça. C'est quoi ça? Написано, что Ной поверил, того еще не было еще видимое. Et c'est écrit que Noé a cru quelque chose qu'il n'avait pas encore vu. Он поступал по вере. Et lui, il agissait par la foi. И я хочу взять пример Лота. Et je vais prendre l'exemple de Lot. Лот тоже жил в таком же обществе. Lot vivait dans la même société. Лот был праведником. Lot était juste. Но по поводу веры я хочу поговорить с вами о Лоте. Mais par rapport à la foi, je vais parler de ça avec vous. Если Ной был движим невидимым от Бога, Si Noé agissait par les choses invisibles de Dieu, он шел, это по вере он шел, il marchait par la foi. то когда мы читаем историю Лота, Quand on lit l'histoire de Lot, мы видим, on voit как Лот поступал. comment Lot y agissait. Тоже праведник. Oui, il était aussi juste. Смотрите, Mais regardez, когда была ссора между пастухами Авраама и пастухами Лота, quand il y avait une incompréhension avec les bergers d'Abraham et de Lot, и Авраам как дядя пришел, et Abraham, comme un oncle, il est venu, он сказал, ну, наверное, уже не поместительно будет место для нас обоих, потому что и у тебя много, и у меня много, давай как-то решим, немножко отделимся. il a dit, oh, mais moi j'ai beaucoup de choses, toi aussi tu as beaucoup de choses, et on ne peut pas vivre ensemble, alors on va se séparer. Лот сразу пошел в нарушение всяких традиций. Et Lot il est allé contre toutes les traditions. Вместо того, чтобы дядя решил, он решает. À la place qui est, c'est son oncle qui décide, c'est lui qui a décidé. И смотрите, на что он опирается, когда он решает. Et regardez sur quoi il se base quand il prend ses décisions. Эта книга «Бытие» можно открыть, но я могу рассказать историю, что Лот возвел глаза свои и увидел всю окрестности, что она была как сад Эдемский. Et dans Genèse, c'est écrit que Lot, il a monté ses yeux, puis il a regardé sur tous les territoires, puis il a vu qu'il était beau comme Éden. И сад Эдемский, там фактически это то же самое слово, которое переводится как рай. Et sans le Éden, on peut le traduire comme le paradis. То есть Лот был движим вот глазами, то вот что глаза увидели, он на это и опирался.
Lot s'est basé sur ce que ses yeux voyaient. Lot увидел, что это хорошо, она орошается, все там хорошо, и он решил, не, я туда пойду там, где хорошо. То, что я увидел. Et l'autre a vu que c'était bon. Et lui, il dit, moi, je vais aller là-bas parce que c'est bon. То есть его решения были продиктованы тем, что глаза видели, но не верою. Ses décisions ont été dictées parce que ses yeux voyaient pas par la foi. Ной строил, не зная даже, как дождь выглядит. Et Noé, il construisait sans savoir même à quoi la pluie ressemblait. Повторяю, и Ной праведник, и Лот праведник. Mais je répète, Noé et Lot sont justes. Иисус приводит эти два времена Jésus amène ces deux temps в пример ученикам своим. en exemple à ses disciples. И мы должны иметь эту мудрость, вникнуть, а что же, чем же они отличались? Et nous, on doit avoir cette sagesse de voir c'était quoi la différence. И вопрос, если бы могли спросить у нас, вот какой я праведник? Et si quelqu'un pouvait nous demander, tu es quelle sorte de juste? Конечно, я понимаю, что в Новом Завете, ну скажешь, как моя правда, я Иисус Христос, я понимаю. Я просто как бы если взять Ной и Лот, вот, если, вот, к кому я себя соотношусь? Si on prend Lot et Noé, à qui moi je m'associe? На кого я похожий? À qui je ressemble le plus? На Ной À Noé или на Лот? ou à Lot? Движим я, будучи праведным, я повторяю, я праведник. Je répète, moi je suis juste, mais par quoi j'agis? Тем, что я всегда вижу, Par tout ce que je vois или верою в доверие Господу? ou par la foi en faisant confiance à Dieu? Четвертый момент. Quatrième moment, Написано, c'est écrit, что не буду открывать из-за времени, написано, что c'est écrit, Ной, он построил точно, как ему было сказано. c'est écrit que Noé a construit de la façon exacte que ce lui a été demandé. То есть, он C'est-à-dire, поступал верою и выполнял в точности, как ему было сказано построить. Эти размеры, эти все он именно в точности исполнил. il agissait avec foi, il a construit avec exactitude toutes les mesures comment Dieu lui avait dit de construire. Это повиновение Богу. Et c'est ce que Dieu lui avait dit. Он повиновался. Lui a écouté Dieu. Он Il повиновался. a écouté Dieu. Аминь. Amen. Он повиновался. Il a écouté Dieu. Теперь перейдем к Лоту. Et là, maintenant, on va aller à Lot. Когда мы читаем внимательно историю Лота, Quand on lit attentivement l'histoire de Lot, Лот не повиновался в точности, как ему говорил Бог. Lot n'a pas écouté ce que Dieu lui a dit. Когда эти люди пришли, ангелы пришли, Quand les anges sont venus, зашли к нему домой. ils sont rentrés dans sa maison. Когда они выходили, Et quand ils sont partis, ангелы сказали, давайте побежим к горе, на гору. et les anges lui ont dit, on va aller à cette montagne. Он говорит, не, на гору туда далеко, мне можно тут ближе, как, тут есть такой город, как Сегир, или как, вот есть такой маленький городок тут рядом, давайте мне в городок. Et Lot a dit, oh, mais je ne vais pas aller à la montagne, c'est trop loin, je vais aller au petit village là-bas. Бог для него говорит, чтобы ангелы пришли, вот, свет от Бога, чтобы именно, вот, надо бежать на гору. Les anges de Dieu lui ont dit que Dieu veut qu'il aille sur la montagne. Но он, торгуется. Mais lui, il négociait. Нет, не на гору, там далеко. Ну, хотя ангелы с тобой, они говорят, что пойдем, мы туда на гору пойдем. En plus, les anges ils disaient, mais moi, je vais aller avec vous, on va aller à la montagne ensemble. Нет, там далеко. Если там еще c'est trop убьют, еще кто его знает там, все. Можно мне там, там есть город, тут, наверное, Сегир. Это он маленький, он тут рядом, я туда пойду. Mais il disait, oh non, mais c'est trop loin, peut-être qu'il va me tuer, moi, je vais aller à ce petit village. Видите? Vous То voyez? есть, повторяю, он праведник. Je vous répète, il est juste. Он праведник. Il est juste. Но он не до конца послушен Богу. Mais il ne écoute pas Dieu jusqu'à la fin. Он не до конца послушен Богу. Il n'écoute pas Dieu jusqu'à la fin. Торгуется. Il négocie. Это 19 глава книги Бытия. C'est dans Genèse, chapitre 19. Написано здесь. C'est écrit. 20 стих. Verset 20. Вот, ближе бежать всей город. Он же мал,
Pabeguya tuda. On gemal. Isakranitsa juste maya. Tu vois cette petite ville? Elle n'est pas loin. Je peux courir jusqu'à là. De plus, elle est toute petite. Laisse-moi me cacher là-bas. Alors je resterai en vie. I angel iskazali mu. Vot ugodnost tibie yazila yu i eta. L'ange dit à Lot, d'accord, j'ai encore pitié de toi. Je ne veux pas détruire cette ville-là. Idva tutarosik. Paspechai, spasasia tuda. Iba yani maguziat diela dakole ti ni pijos tuda. Patamu i nazvan gorosei sigor. Ici sigor. Verset 22. Pars vite et caché là-bas. En effet, je ne peux rien faire avant ton arrivée. C'est pourquoi on appelle cette ville Saor. Wiecie, eta slava, хорошие слова, но они такие очень, знаете, внимательно слушайте. Вот в угодность тебе я сделаю это. То есть это не то, что было запланировано. Но так как ты так, это очень иногда Бог открывает нам, знаете, мы упираемся. Я так, хорошо, пожалуйста. J'ai encore pitié de toi. Dieu lui a pas fait de cœur ouvert. Il avait pitié de lui. L'autre, il voulait vraiment le faire. Alors dit, vas-y, fais-le. В угодность тебе. C'est par ta volonté, va. То есть так как, я тебе говорю, давай так сделаем. Ну как ты так, я так, хорошо. Я тебе дам, сделай, как ты хочешь. Comme tu le veux vraiment, on va le faire comme tu le Но veux. является ли это благословением, не уверен. Mais est-ce que ça se trouve une bénédiction? Je ne pense pas. Вы понимаете, то есть настолько важно иногда понимать, как Бог говорит нам. Parfois, c'est très important de savoir comment Dieu nous parle. Да, он пошел туда спасся, да, спасся. Но это не там, где Бог хотел, чтобы он был. Oui, il est allé là-bas, il était sauvé, mais c'est pas là que Dieu voulait qu'il se retrouve. Итак, повторяю. Je répète. Ной и Лот, они жили в таком, в плохом обществе. Noé et Lot vivaient dans une société perverse, mauvaise. Ной и Лот, они были праведными. Noé et Lot, ils étaient justes. Ной поступал по вере. Noé agissait par la foi. Но Лот, мы видим, что он был движим тем, что он видел. Mais Больше плотью, больше был движим. Mais Lot agissait par la chair, par ceux qu'il voyait avec ses yeux. Ной был послушен Богу. Noé, il écoutait ce que Dieu lui disait. Лот спорил и думал то, что как ему, он служил Богу так, как он хотел. То есть, как на его условиях, вот, мне нужно на моих условиях. Noé, il négociait, il voulait que Dieu agisse par rapport à ce que lui voulait. C'est Мы dans ses видим это уже, conditions. когда он выбирал город. Et on voit quand il est parti dans cette ville, Написано, что когда он выбрал место, написано, что он был в окрестностях Содома и Гоморра. Через время он уже был в Содоме и Гоморре. il va dire qu'il agissait selon ce qu'il voulait. Il avait vu la ville de Sodome et Gomorrhe et il est parti de là-bas. Вначале он был в окрестностях, то есть рядом. Au début, il était dans les alentours de la ville. Но когда пришли эти люди, он уже находился в Содоме и Гоморре. Mais quand ces personnes sont venues, il s'est retrouvé dans Sodome et Gomorrhe. Настолько. Как может нас увести наши глаза, когда мы поступаем по плоти? Мне это неудобно, мне это не нравится, мне это не хорошо. Я хочу, как мне понравилось. Но это будет ли это благословением? Вопрос задай себе. La chair nous amène et nos yeux nous amènent à faire des choses que peut-être ne sont pas une bénédiction pour nous. Et demandez-vous cela. Est-ce que c'est une bénédiction, ce que je suis en train de faire? Я получу это, да. Est-ce que tu vas le recevoir? Oui. Но это благословение ли это будет? Mais est-ce que ça va être une bénédiction? Возможно, будет хорошо. Peut-être ça va être bon. Но то, что Бог хотел бы быть намного лучше. Mais ce que Dieu veut pour nous, c'est encore mieux. И последнее. Et la dernière chose, Ной и Лот. Noé et Lot, Лот спасся сам, он потерял свою жену. Lot s'est sauvé tout seul. Il a perdu sa femme. Лот не заботился о спасении всей семьи. Lot ne se préoccupait pas par la salvation de toute sa famille. А почему мы читаем? Читайте внимательно. Когда пришли люди к нему, Quand vous lisez, les gens sont venus à lui. не буду сильно открывать, и написано, что эти люди стояли, люди из этого города стояли у двери. C'est écrit que ces personnes étaient aux portes. Люди из Содома и Гоморра пришли, стучали, вот выдайте нам этих ваших гостей. Les gens de Sodome et Gomorrhe, ils frappaient à la porte, disaient, donnez-moi ces personnes. Он не стоит, чтобы умереть. Он говорит, знаете, в обмен я вам выдам моих дочерей. Il n'était pas devant la porte pour protéger sa famille. Il a dit, au contraire, mais moi je vais vous donner mes filles. То есть он был готов Il était prêt просто отдать свою семью, à sacrifier sa famille, отдать своих детей. à donner ses enfants.
Вместо того, чтобы сказать, ребята, нет, если уже так, то мы все умрем. Il n'était pas comme, ah, si c'est de même, on va tous mourir ensemble, toute la famille. Он готов выдать. Il était prêt à donner, sacrifier. Дорогие, Cher, пример Ноя l'exemple de Noé, прост. il est simple. Ной и 8 душ они вошли. Почему? Ной строил ковчег вместе с семьей. Noé construisait l'arche avec toute sa famille. Они вместе строили. Ils Он construisaient ensemble. вовлекал их в строительство. Il faisait inclure sa famille dans la construction. Что хочет дьявол? Qu'est-ce que le diable Ты veut? иди служи. Il dit, toi, va servir. Как фараон. Вы египтяне, вы евреи, выходите, пусть только ваши дети, они останутся здесь. Вы идите поклоняйтесь, пусть дети останутся. Comme le pharaon disait aux Hébreux, allez, vous les hommes, allez servir, mais vous autres, les femmes et les enfants, restez. Моисей сказал, нет, мы не можем пойти, прежде без наших детей, мы пойдем с ними вместе, чтобы принести жертву. Moïse a dit, non, on ne va pas partir pour faire les sacrifices si les enfants ne viennent pas avec nous. Насколько мы можем бороться за свои семьи, за своих жен, за своих детей? On peut se battre pour notre famille, pour nos enfants. Это бороться духовно. C'est se battre Это spirituellement. бороться духовно. C'est se battre Пока у нас есть spirituellement. возможность влиять и так далее, мы должны бороться, чтобы они остались на путь спасения, на путь истины. Quand on a le temps et on a la force de faire des sacrifices et de se battre pour nos enfants, il faut le faire. Нужно сражаться. Il faut se battre. Как Ной это делал? Comme Noé, il faisait. В таком большом строительстве он вовлек и детей, и зятьев, там кто, он всех вовлек. Dans cette grande construction, il a inclus tout le monde. Ses enfants, les genres de ses enfants. Вот таков должен быть наш взгляд. C'est de même qu'on doit avoir notre vision. Лот, мы знаем, как дальше было. Et l'autre, on connaît l'histoire par après. Мы видим, On он voit. был готов открыть. Il était prêt à ouvrir. Он был готов открыть и отдать своих детей. Il était prêt à ouvrir et à donner ses enfants. Мы не должны с этим согласиться. Mais on ne doit pas être. Мы не être должны d'accord avec согласиться ça. отдать своих детей. On ne doit pas donner nos enfants. Повторяю, и Лот, и Ной праведники. Et je vous dis, Lot et Noé, les deux sont justes. И тот, и другой, они праведники. Les deux sont justes. Поэтому праведник от праведника действия могут отличаться. Donc, les actions d'un juste vers un autre juste peuvent être différentes. Мы увидели здесь. On l'a vu ici. Настолько важно C'est très слова important. Христа. Les paroles de Чтобы Jésus-Christ. мы увидели, как в дни Ноя и в дни Лота, что же происходило. Pour qu'on voit, comme dans les temps de Noé et de Lot, qu'est-ce qui se passait. Чтобы мы с тобой были внимательными. Pour qu'on soit Сейчас, attentif. как мы живем. Comment nous on vit. Хороший пример. Est-ce que c'est un bon exemple? Это здесь взять полностью, это Ной. Prendre l'exemple de Noé, c'est le bon exemple. Потому что Ной, он жил в таком обществе, он оставался праведником. Parce qu'il habitait dans une telle société, mais il restait juste. Он поступал по вере. Parce qu'il agissait par la foi. Он доверялся Богу и исполнял волю Божью. Il faisait confiance à Dieu, il faisait sa volonté. И он все сделал для того, чтобы семья была спасена. Et il a tout fait pour que sa famille soit sauvée. Вот пример Ноя. Et voici l'exemple de Noé. Давайте встанем. Alors on se met tout le monde debout. Итак, дни Ноя и дни Лота, Les temps de Noé et le temps de Lot. они учат нас чему-то Ils важному. nous apprennent quelque chose d'important. Это принципы. C'est les principes. Это принципы. C'est les principes. Это готовность. C'est d'être prêt. Это сегодня. C'est le aujourd'hui, le Это présent. сегодня. Le Как présent. я? Что Comment? важнее? Qu'est-ce qui est le plus important? Торговля. Что важнее? Стройка. Что важнее? Жениться. Что важнее? Выйти замуж. Что важнее? Qu'est-ce qui est le plus important? Me marier, acheter, vendre. Иисус говорит, это вот в этой в словах Христа Иисус говорит, это неправильно. Фокус неправильно поставлен. Все. То, что делается, это хорошо, но фокус неправильно поставлен. Jésus dit que tout ce qui est fait, c'est bon, mais le focus n'est pas bon. Царство Божье должно быть всегда внутри нас. Le royaume de Dieu doit être Мы должны le premier. думать об интересах царства. On doit penser aux intérêts du royaume. Аминь. Amen. Давайте помолимся. On va prier ensemble. Аллилуйя, Господь, спасибо Аллилуйя. Тебе за это время. Merci Seigneur pour ce temps. Спасибо за Твое Слово. Merci pour ta parole. Благословляю Твое Слово сегодня. J'ai béni ta parole Благословляю aujourd'hui. это служение. J'ai béni cette réunion. Благословляю, Боже, каждого, кто онлайн. J'ai béni chaque personne qui est online. Господь, мы праведники во Христе Иисусе. On est juste
En Да, Jésus-Christ. Господь. Oui, Seigneur. Но наши действия могут отличаться от действий других праведников. Nos actions peuvent se différencier Мы des autres видим, justes. Господь, два праведника, On regarde deux justes, которые в конце концов были спасены. qui les deux ont été Но sauvés à la мы fin. видим результаты их жизни. Mais on voit les résultats de Мы leur видим, vie. Господь, как они действовали. On voit comment ils Помоги agissent. нам, Господи, Aide-nous взять эти принципы, de prendre ces чтобы они principes помогали нам в нашей жизни. pour qu'ils puissent nous aider. Дух en Святой, vie. оживляй эти принципы внутри нас. Seigneur, fais vivre ces principes en nous. Мы благодарим Тебя On te и remercie славим Твое святое et имя. on te glorifie ton nom. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь, святые Божьи люди. И это Alors, время для наших пожертвований и приношений. Вы дома, мы здесь. Пожалуйста, если у вас есть деньги, как бы наличными, вы хотели бы жертвовать, вы можете отложить отдельно. Вы также себя воспитываете в этом. То есть по отношению к финансам. alors, c'est le temps des offrandes, donc tous ceux qui veulent donner physiquement, vous pouvez mettre cet argent-là de côté et soyez disciplinés, si vous voulez vous discipliner de Вы mettre de пишите côté. дату и отложите это. Écrivez juste la date et mettez-le de côté. Пусть деньги вас не контролируют. Пусть контролируйте деньги. Вы вот диктуете этим деньгам. Вот, я тебе отложил, ты для церкви, ты для Дома Божьего. Это будет такой день. Я когда открою, я принесу это. Et ça va être une discipline pour vous, donc écrivez la date, mettez-le de côté et à chaque semaine ou comme vous voulez. Et quand vous allez venir à l'église, vous allez pouvoir le donner. Если также есть желание, вы можете онлайн это делать. Интеракт или PayPal. Alors, vous allez pouvoir le faire aussi online, ceux qui le veulent, par Interact ou par PayPal. Если вы не знаете как, напишите нам под этим видео, что нужно, мы вам объясним. Et si vous ne savez pas comment, vous pouvez écrire sous la vidéo, il y a quelqu'un qui va vous Я хочу сказать, aider. Et je vais vous dire, что твои деньги, tes они sous нужны для царства. on en a besoin pour le royaume. Твои деньги нужны для царства. Ton argent est nécessaire pour Мои le деньги royaume. нужны для царства. Mais mon Не argent, только о нас думать, il faut juste penser, pas juste penser à nous-mêmes. но нужно думать и о деле Божьем. Il faut penser aussi à Нужно l'œuvre de думать о Dieu. Царстве Божьем. Il faut penser au royaume de Dieu. Аминь. Amen. Пусть Бог благословит наши даяния, И то, что Dieu. мы приготовили во имя Иисуса Христа. Господь, мы благословляем эти финансы, эти даяния, каждого Божьего. Кто имеет возможность давать, и кто не имеет возможность давать, Боже, я прошу, благослови, и пусть семена умножаются, пусть плод приходит, пусть урожай придет, Господь Божий, пусть процветание приходит в наши дома, в наших семьях во имя Иисуса Христа, и пусть наша церковь процветает. Будет богатой на всякое доброе дело, Господь. Пусть церковь будет богатой материально, финансово, во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Итак, дорогие братья и сестры, спасибо большое за ваше время, за то, что мы были сегодня вместе. Пусть Бог благословит каждого из нас. Мы встречаемся с вами в следующее воскресенье. Если ничего не поменяется, мы верим, что Бог трудится. И вот-вот мы уже соберемся вместе. Но если ничего не изменилось, мы тогда будем опять онлайн. Запомните, что мы всегда проводим хлебопреломление. Поэтому готовьте заранее то, что нужно. Даже сок купить, это уважение к Богу. Chers Это не frères, может быть так, что уже 4 собрания, мы проводим хлебопреломление, и поставил тебе, надо воду взять. Вот, просто, вот, даже над этим, это мелкая вещь. Подумай, отношение к делу Божьему. Вот, просто подумай. Неужели ты не был в магазин? Неужели я не был в магазин? Я был в магазин. Я же мог купить покушать, купил покушать. А почему это, который заповедь, мы даже не подумали над этим? Вот о чем речь идет. Благословение Иисус еще на троне. Аминь. soyez bénis, Jésus sur le trône.